мечты бесценный дар летит один над миром и землей, рискуя обрести застой и покой. Но если воздух теплый он найдет, то сразу устремляется в полет. Так люди зверь, чья сила велика, нас поднимают выше в облака. Вселенная диктует нам маршрут, где каждого свои потоки ждут. Творец наполнил дух живым огнем, чтоб мы сияли ярче с каждым днем.